Уважаемые друзья, вы на канале Market Камин. Что? Опять? Делаем и продаем электрокамины, ТВ-тумбы и мебель с каминами. Вот сегодня как раз у нас мебель с каминами. Это что это ты такое? Черноухий, а? Это что за абстракционизм? Артист, разве у наших жлобов хоть кусочек кожи допросишься? Пришлось у одного негра взять орган для пересадки. Огромный камин Доминго с дверками и с большим очагом 60 дюймов. Очаг в данном случае встроен на втором этаже. На первом этаже 3 открывающиеся дверки внизу и высокие открывающиеся дверки по бокам. Такой цвет и такое расположение дверок выбрал покупатель, а вы можете заказывать любые размеры и любой цвет, и любые варианты открывающихся дверок. А также очаг можно сделать внизу, а наверху, например, открытую нишу или дверки. Замечательно. Поразительно. Гениально. Длина 2,20, высота 1,30 м и глубина, либо толщина, другими словами, 40 сантиметров. Сколько? 36. Дверки открываются от нажатия. Гигантское количество места. Как обычно, под видео будет ссылка на данный камин, а также будет мой телефон. Зовут меня Антон. Звоните, пишите. Alo, qo'shimcha 362 bering. Baraka, beni o'tinaman. Anton Semyonovich Шпакин. Chaqirib bersangiz. Все мы с вами обсудим. Какой камин, какой размер, с дверками, без дверок, очаг сверху или очаг снизу. И сделаем все по вашим пожеланиям. А что, так можно было, что ли? Спасибо за просмотр. Всего вам доброго. Спасибо.